Я вообще по жизни жила без цели. Не было у меня цели никогда. Я сейчас начала ставить себе цели. Стать немножко образованнее. Я начала читать книги. Конечно, мне вообще не нравятся эти книги. Они все тупойские вообще. Меня бесят они прямо. Я их читаю, вообще ни черта не понимаю. Но, блин, стараюсь читать иногда. Но такая тоска от этих книг. Ну, заставляю себя читать. Хочу сейчас взять еще обучение по финансовой грамотности. Нравится заниматься бизнесом. Хочу в этом плане расти. Конечно, из меня бизнесмен так себе, полный ноль. Оказывается, знаете что? Я поняла одну вещь. Если постараться, постараться, везде может получиться что-то стоящее. Везде можно добиться хоть маленького такого успеха. Просто надо немножко постараться приложить усилия. Бляха-муха! Вот это я поняла только к 45 годам. А что я раньше об этом не думала, Инанбаша? Ходила, шаляй, валяй, тормоз. Почему я на своем закате жизни, когда уже постоянно старалась, только я поняла такие вещи? Какого черта? Почему я не могла раньше понять такие вещи? Если бы я раньше занялась бизнесом, кадры были вообще капец, блядь, бай-бися. Я вот научилась ставить себе цели. Ну, я с маленьких целей начала. Вот, допустим, по утрам я должна бегать 3,5 километра. Вот такая маленькая цель. Ну, или в баше. Вообще-то с таких маленьких целей идут так и начинается. Вот такой потом этот успех. Это уже если я так начну повышать, и если я буду много ходить, я же подтянусь, у меня станет фигурка, хо-хо-хо. Секс-бомб, секс-бомб, секс-бомб. Если я даже читаю эти тупойские книги, они для меня тупойские, я думаю, хоть что-то, наверное, в голове отложится через год. Теперь я скорость включаю, я хожу на скорости 7, это почти что бег. Ходить я тоже не люблю, спортом заниматься вообще терпеть не могу. Но надо, я понимаю, что надо. Потому что, блин, если ты сделал резекцию желудка, это не значит, что ты и дальше останешься такой худой. Фиг тебе! Люди после резекции желудка, после нескольких лет набирали обратно свой вес. А я не хочу набирать. Я с такими жертвами Инанбаша сделала эту операцию. Блин. Охота. Мишка нагерек. Альберт қол көтірген сыпырағадар да қойған. Итке басырақ футболкасын алған да, еуішлеген да, қойған. Балық ашағандан уже қол көтірген. Прикиньте. Сен бермей қалады. Нигіне сколько бердім, Альберт? Я мен содан алдым, сен мен сыпырақ бергенді. Ой, блин, ғафеті. Ой, блин. Вот там да oldu olay. Қатар асық қойынным. Спасибо, Альберт. Очень вкусно было. Ой. Да, солдат страшный. А я? Карасямба. Я выиграл в шахматы. Как редактирую? Эй! Nimetke Helmi vinavat. Noidap sen ne başa bile inti nisen smerte var şu hüyak menen niten тыгылахын. Альберт. Ёпарасота. Ты, блин, вот Урал никаких новостей не знаешь, да? Всякие сплетни, дуралей. Блин, так я со своей каморки никуда не выхожу. Снимаю все время и все время монтирую. Эй, блин. Вот Я Реналь... тут оторваю, я ратмейм. Реналь много чего знал, блин. Реналь биту. Реналя нету, сплетен нету, новостей нету. Вообще біріме білмей yaşam атауыз, блин. Кем неме іштеген біріме білмейбіз, А блин. я не люблю сплетни. А я люблю.
Мне нравится. Сейчас где мне вот сплетни брать? А, кстати, слышали про этого? Я могу... Ёпарасоте, бля. Что тебе твоя жена сказала? Ты про войну с грудями. Она не видела. Не видела? В деревне же была, там связь не ловит. Катькас что, не видела? Ну и слава богу. Понимаете? А родители? Они Сторис в Инстаграме не сидят. Да? Короче, Они здоровые люди, Инстаграм был промойтал. Короче, никто не посмотрел, как ты лапал мои груди. Зато меня Асей посмотрел. У меня же, между прочим, юмор от мамы идет, прикинь. У меня же папа очень серьезный человек. Такого еще не сказал бы. Вот, Асия ник. спокойно. Вот именно, никто Ты не... все равно проскальзывает. Это, кстати, Асия менің насыгавши. А именно. Вот кишлер, кильха, анда банда, гуляшканда спокойно, но Ай-яй. при этом любят давать советы, любят. Ай-яй. Но при этом волнуются за тебя, ты видишь, и решишь бірінде конфликт сапха, она промолчит лучше, в первую очередь. Потом и пляпканы айта, короче. Ай, пляпканы айта. Да, вот я когда вот с вашим... Алыстан башла еще. Не пляпканы, типа, чтобы это... Не қорқайын да, мен де тоже использую. Так, девочки, значит, которые на улице тыквы, это не ваши, да? Нет, тыквы, короче. Давай одну возьму. Зачем? В смысле? Камера Үйде- стоит. Камера стоит? Ну ладно, что тыква, не тышқа қалып қойғанда. Бери не хочу я. Язмағандарда, не берите тыкву. Машина далеко находится. Я тащить не буду. Я буду тащить. Давай там тыкву кладем. Кімді Танис? танисты. Да. А что? Жалко что ли тыкву? Не буду қалып қойғанда. Ресторан. Камера. И что ты думаешь, что за кражу тыквы меня арестуют, что ли? Ну да. Думаешь? Да. А что, правда? Одного арестовали уже. Ну, не за тыква, а он что что-то забрал, не помню. Бұл дұрбыны алып алмай. Красивые тыковки не баштаны, ай. Вот это, смотри, красивая. Прикольненькая, да? Или мынау некен қара, бұрап. Қосыри баштаған шекелі. Я, қосыри баштаған. Это гля серьез там. Я, мынау нормально, да? А? Или мынау оранжевый лучше? Я, лучше оранжевый, наверное, вот это. Пошли. Он дурацкий. Нет, Он яльпеш. Елпиш, наоборот, это красиво смотрится. Короче, друзья, я здесь пришла в клинику глазных болезней, капитально слепну. Я сейчас без очков вообще не могу, абсолютно. Представляете, я вот для работы ношу вот эти очки, которые брала 2 года назад, да, и сейчас я уже не вижу в них. В повседневной жизни я ношу другие очки. Думаю, может быть, сделать лазерную коррекцию зрения, но не знаю, конечно, потому что люди говорят, типа, там после этой операции, типа, тяжести нельзя поднимать, спортом нельзя заниматься. Вот это сейчас хочу уточнить. У отца же катаракта. И я вот боюсь, чтобы у меня не было катаракты, потому что у меня, знаете что, вот когда я смотрю, да, вот тут, у меня вот здесь как будто черная полоска, как будто вот, знаете, волос прямо поперек глаза встал. Диагностику проведу, затем провожу вас к доктору. Они вам более подробно расскажут. Дөньялар яктырып китте, тип, помните, бір историяға сөйлегенде, бір әведеп келгендер да көзін зрение текшертерге. Көзім көрмей деп, шамбыны окулистқа баргандар. Бұл кейіп қарайды екен, очкилар, линзалар қоялар да екен, ошындай очкиға. Бір мәле көрмеймін. Шан, короче, окулистің ені көйгенде, тұтқанда, стеклоларын снимать кенде, бұл последний стекло. Было инде ярамаха, все, значит, хуқырайған хат деген. Бұл ошыны кейгенде, шан не төтеді. Дөньялар яқтырып кетті, мына исмахам бұл көрем бұның ман төтеді. Шының хымақ? Очень смешно. Очень смешно, да? На что жалуетесь? Ну, у меня, короче, в глазу как будто вот тут черная черточка. Давно появилась? Как волос. Уже давно, года лет 5, наверное. Плавает? Да, плавает. Как червяк прям. Ну, это не страшно. Это Глаза могут называется быть? инструкция стекловидного тела. Нет, червяков там, ну, теоретически, наверное, может. Всякое бывает в жизни. Внутри глаза гель есть, как белок от яйца. Вот он когда свежий, он прозрачный. На сковородку бросили, он побелел, да? То есть перестал быть прозрачным. Так вот, этот гель, он тоже внутри глаза, он
со временем перестает быть прозрачным в виде волокон, таких ниточек. И вот эту ниточку вы видите, она как плавает. И вы видите ее тень. Когда она проплывает, тень на сетчатку падает, и вы эту черную штучку видите. У вас зрение сегодня 100%, поэтому никакой катаракты нету. Полных лет сколько вам сейчас? 45. 45. Баба ягодка опять, да? В возрасте 40 лет начинается так называемый факосклероз. Это когда хрусталик начинает немножко грубеть, меньше работает, как меньше выполняет свою работу, скажем так. То есть мы вблизи их уже начинаем видеть. В глазу есть хрусталик, который выполняет функцию как раз для зрения вблизи. Он когда отдыхает, мы смотрим вдаль. Когда он напрягается, он кругленький становится, и мы смотрим вблизи. Но со временем диапазон вот этого движения его уменьшается. Так что, доктор, не шутите со зрением, до 40 лет успейте сделать лазерную коррекцию. Felicità e tenersi per mano, andare lontano la felicità. Il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità. Felicità è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va, e la pioggia che scende dietro le tende, la Felicità. E cantare a due voci quanto mi piace la felicità. Felicità. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che va come un sorriso che sa di felicità. У кого тыквы есть, дайте меня, пожалуйста. Вот такие оранжевые и маленькие меня нужны. В дар приму, в дар. Сейсереп сагарам, балман. Кукеша там еще. Ну, блин, я люблю вот такие тыковки. Они же очень красивенькие. Смотрите, какие оранжевые, классненькие. Вообще обожаю. Где, интересно, люди берут? Увидим, алам оформлять такой алар. Я тут опять решила поменять шторы. Прикиньте. Ну, потому что они меня раздражают. Я не могу. Вот не подходят эти шторы к интерьеру. Когда в прошлом году я вот это выкладывала работу шторников, да, все подписчики написали, ну что за ужас, что за кошмар, да. И вот я все-таки решила их поменять. Особенно меня раздражали вот в зале. И вы знаете, что шторники работали совместно с дизайнером, который вот тоже вот эту вот стену мне сделал. Это просто пипец. Что вы скажете о стене моей? Не буду критиковать работы. Своих коллег, да? Я по шторам свои варианты предложу, Мгм. а критиковать не буду. Ладно. Ну, вам нравится моя стена? Стена, конечно, просто бомба. Эту стену мы будем убирать. Так А на что вы и- ее будете менять? На что планируете? Нет, мы, короче, оставим такие же стены. Дерево? Да, Ну, дерево. дерево приятно. Да. Поэтому учитывайте, что стены этой не будет, Марьяна. Я по цвету бы к ней не привязывалась. Я Да. вообще с желтой гаммой не очень люблю работать. Мгм. Но она тяжело смотрится в интерьере. Да. Напрягает. Здесь у меня вопрос. Мгм. Можно технически? Да-да-да. Смотрите, вы говорили, что от стены до стены, но у нас там кондиционер. Мгм. То есть кондиционер нелогично закрывать, потому Ага. что, ну, или он будет дуть под Да, шторы, да, то есть да, это да. двигать их, Ага. или мы делаем до кондиционера. Ну и цветовую гамму сменила, потому что она здесь достаточно Ужасно. серая. Ужасное, говорите честно, что очень ужасное. Как можно было подобрать такие шторы? Как вот? Вот видите, доктор, вот доверяешь, да, людям. Вы профессионалы, делайте, как вы видите. Ну, вот профессионалам же охота довериться. И в итоге вот что получаешь. Вот такие вот шторы, доктор. Это вообще не сочетается вот с диваном, с этим паласом. Я бы изменила вот эту серую цветовую гамму, сделала более такой, ну, жизнерадостный, да? Да, мне жизнерадостный но надо. без желтизны, потому что Мгм. желтая гамма, она некрасиво смотрится. Мгм. Но если мы здесь расширяем, то есть ткани достаточно много, и я вот в гостиной вам, ну, не хочу слишком темные предлагать, Мгм. но можно поставить такой легкий акцент. Знаете, что я обожаю ковры и каждый год их меняю. Поэтому надо такие шторы, я думаю, заказать, Марьяна, которые, Нейтральные. да, нейтральные, чтобы я могла взять и в любой момент другие ковры поменять. Ну, ковер постелить другой. А диван не так часто меняем. Такой диван я вообще не Да. меняла. он шикарный, Мы он когда здесь супер сидим, мы шикарный. как ощущаем себя, это как эти ханы какие-то. Сейчас буду к стенке прикладывать. Кстати, вот этот цвет прикольный. Он вот классный, как раз. Мгм. Вот он с оранжевыми как раз сочетается.
Ой, на фоне этой стены не буду показывать. Даже Марьяна не оценила нашу стену. Это соты вообще-то башкирские. Давайте просто перекрасим. Перекрасим? Да, они желтые. А что вы думаете, если перекрасить, Конечно, нормально? по-другому смотреть. Не, лучше ее снять к черту, меня бесит просто. Слишком заставлено, не будет вот такой ковер, диван цветастый, яркие шторы и вот эта яркая стена, мне Почему кажется, это яркая? совсем. Сделайте не ярко. Вы мои подушки, наверное, увидели к подушкам, да? Я вот тут сочетание увидела. Но подушки, кстати, Да. тоже прикольно. Подушки под эти не Это будем просто, привязывать. они вообще подушки левые, не отсюда. Ну, вот если мы сделаем вот так, ну, это... Ага. А, да, да. Передается? Да, прикольненько. Ну, он яркий, потому что Да. мало же кто готов на яркий цвет рискнуть. Это Марьяна просто увидела мой любимый вот этот плед, который я на Wildberries заказала двухсторонний. И видите, он сочетается, видите, вот этот бирюзовато-голубоватый, не знаю, как этот цвет называется, с оранжевым. Видите, как сочетается? Очень красиво. И у меня как раз диван такой, и поэтому Марьяна говорит, давайте, Ну, говорит, вот вот такие, смотрите. говорит, шторы поставим. Да, тоже очень красиво. У меня, считай, тоже в спальне же вы видели такой же примерно этот. Спальня у вас там такой насыщенный. Да, темно-синий и прямо Вот такой практически. оранжевая кровать. Вот И во такой. фрейме, кстати, я же тоже так же прямо все сделала. Ты мужик или женщина? Ты видишь? Ты мужик или женщина? А некоторые, оказывается, даже не знают, я мужик или женщина. И я боже. Ты какой язык знаешь? Как тебе объяснить? Ты там видео поставляешь, да? Видео снимаешь там на ВКонтакте. У тебя есть муж Альберт, и у тебя еще девушка есть, да? Только девушка, что ли? Сын. Мальчик там нету, что ли? Республика Башкортостан же у вас. Такое знаешь, наверное. Вот. Цветы на стене на фреске. Ага. И здесь совершенно другие. То есть я бы сделала другой вариант. Я тоже Но так сама, думаю. сама просто как идея интересно. Да, ну слишком цветасто. У меня муж вообще говорит, что эти шторки похожи на стринги. Когда смотришь на эти шторы, ощущение сразу бабулита какая-то. Я люблю эксперименты. Давайте будем экспериментировать. А вот эту стену мы нафиг будем сносить. Альберт! Это Альфир не мекаешь, может он снесет эту стену? Вот это, который ты ненавидишь, Азале. Вот это? Ты же обзываешь дом белки. Ой, здорово. Надо мной все время Эльвира, короче, ржет. Типа, допустим, я ей записываю кружочки откуда-то, и она говорит: а ты где ходишь? Не вижу медовых сот на фоне. Ты не дома, да? Это же медовые соты. Это башкирские медовые соты. Ни у кого такой стены нету. Только у нас, только у башкирской домохозяйки. Это же гипс, просто гипс. На самом деле, когда ее собирали, да, она вообще трескалась, ломалась, и мы очень много закупились вот таких вот фресок. Они даже в гараже лежат. Кстати, в гараже 2 коробки лежат. Кому нужны вот такие вот соты, приезжайте, забирайте, бесплатно отдадим. Вот, под ними вот такая вот вагонка. Мы снимем и заново все стены перекрасим. Вообще дом весь надо уже перекрашивать, потому что уже выцвел. Краска выцвела. Вот, кстати, многие спрашивают, какой цвет мы красим стены. Мы красим все стены во всех домах синеж-иней. Прямо так и называется. В любом строительном магазине есть. 10 раз говорил, мне, может, не будем ставить, что-то не то, меня мешает. Я хороший вкус имею. Вкус он имеет. Он человек со вкусом у меня, между прочим. Сейчас Марьяна говорит, сейчас я вам покажу шторы, говорит, чтобы потом ничего не говорили. Говорит. А он говорит, не надо говорить. Давай смотри теперь, какие шторы Марьяна предлагает. Давайте, Марьяна, покажите ему. Цвет тоже Да. немножко экстремальный. Смотрите, вот так. Смотри, иди. То есть учитываем здесь, что стены становятся светлее, потому что вы их еще затонируете, пока я шторы делаю. Вот этот цвет мы добавляем такой очень красиво насыщенный, но я его сделаю, знаете, Я очень люблю, когда красивые ровные складки, и я сделаю на таких супер красивых глубоких складках. Он будет тоже дополнительно еще смотреться. И карниз я люблю, когда закрыт, поэтому карнизы мы видеть не будем. Ну, он не нужен, Да, потому что он правильно, вообще правильно. не декоративный. Да, кстати, мне тоже нравится, когда закрыты. Мгм. То есть я люблю, когда... Вот, в принципе, вот на этой системе, когда штора... вот эту систему штора может полностью перекрывать карниз, и она как будто начинается просто от потолка.
Такой эффект, ну, как бы растворяющийся, очень красиво смотрится. Да, ладно. Ой, мы любим старые эксперименты, ремонт. У нас ремонт уже в крови, видите. Мы еще тот дом, фрейм до конца не закончили. Второй дом начали строить тоже еще в стадии строительства. В квартире идет ремонт. И еще начали по новой здесь все менять. Почему? Потому что мы не можем вообще жить без ремонта. Ремонт у нас в крови. Мы же ремонтом занимаемся. Да, кстати, нам же в квартире шторы нужны. Но это потом, наверное, пока у нас еще там ремонт идет. Короче говоря, у нас ремонт в крови, потому что сами знаете, что мы строительством занимаемся уже 16 лет. И не можем без стройки и без ремонта. Какой же будет результат в нашем доме, вы скоро увидите и узнаете. Следите за сторисами. Марьяна рассказывает, с вами, говорит, работать мне нравится, потому что много ярких, сочных цветов, и можно применять эти цвета в интерьере. А то, говорит, приходишь к людям, говорит, у всех, говорит, одинаковый интерьер. Серо-белый, бежевый. Сейчас же в моде такие цвета. И у всех дома одинаковые. А наш дом ни с чем домом не спутаешь. Это точно вообще не Да. Придешь, и на всю жизнь запомнится наш дом. Дом белки, как Азалия говорит. Будем теперь ждать, что же Марьяна пришлет. Как будут выглядеть мои шторы. От штор же очень многое зависит. Ёпарсы, ты буду капка. Уж капкага еще не гойдырам ты. Который есть же, смотришь на экран, смотришь, кто пришел. Захотел, открыл. Если не нравится тебе гость, это можешь не открывать. Как там называется вот эта система? Вот это еще надо поставить. Ой, начнешь делать, да, это надо, то надо. Шторы, конечно, я до последнего не хотела менять, Дуфтар, честно говоря. Но просто я уже в зал не могла заходить. В прошлом году только все поменяли. И заново тратиться, и все менять мне, конечно же, не хотелось. Но просто я уже в этот зал не могла заходить. Я как только вот зайду в зал, да, увижу вот эти шторы, мне прям, знаете, нервом хаваром китайный. Прям у меня такое раздражение охватывало. Ну вот как так можно было, да? Это каким быть надо профессионалом, да? Работать дизайнером, да? Чтобы вот такое вот говно мне сделать. У меня в прошлом году такое разочарование было, да, что я потом уже боялась доверяться дизайнерам. Но вот сейчас Марьяне я доверилась. Конечный результат, Дуфтар, увидите скоро. А я в туалет. Простите, здесь снимать нельзя. Но, хотя, почему бы и нет? Как некоторые мои подписчики же говорят, там типа, «Инди туалетта унитазда отырғаныңды, сысып отырғаныңды түшір». Про Риналя уже много раз спрашивали, и много раз, друзья, я рассказывала. Буквально неделю назад рассказывала. Мы с Риналем переругались. Нет, это неправда, не переругались, а точнее сказать, он на меня обиделся. Из-за чего он на меня обиделся? Из-за того, что, как говорится, язык мой, враг мой. Это вот действительно сказано про меня. Мой язык иногда, он живет своей жизнью. Представляете, я даже не успеваю вот подумать, да, а язык мой начинает все говорить, да, а потом только я осознаю, что я сказала. Прикиньте. И я удивляюсь потом сама себе. И многие люди вот тоже удивляются этому. И многие люди из-за этого на меня обижаются. В этом случае, в случае с Риналем, виновата я сама. В чем дело, не могу рассказать. Мне стыдно. Конечно же, Дуфтар, я скучаю по нему. Скучаю. Чё? Альберту не понравилось, что я сказала, что я скучаю по Риналю. Ну да, я скучаю по нему, скучаю по тем именно моментам, когда мы сплетничали. Потому что Риналь на самом деле очень много информации знает. Он прямо, знаете, это у него столько в голове информации, все про всех знает, понимаете? И когда он приходил ко мне, он всегда делился этой информацией со мной. И было так интересно быть в курсе всех дел и знать все про всех. А сейчас я абсолютно ничего не знаю, прикиньте. И живу как в вакууме, потому что у меня отслеживать информацию и смотреть какие-то сторисы кого-то нет времени. Тут, короче, одна женщина пишет: если еще и Урал сбежит, с кем ты будешь, останешься одна. Урал уже от меня сбегал, между прочим. Вы не помните, что ли? Урал же уже работал со мной.
Риналь тоже сбегал от меня тоже год назад. Забыли, что ли, эту ситуацию? Потом обратно мы с ним работали. Так что не переживайте за меня. Кто уходит, обратно возвращается. А то, что Альберт там, если уйдет, там я буду переживать. Конечно, я буду переживать. Но я думаю, тоже вернется, да, Альберт? Все ко мне возвращаются. Ты не собираешься уходить от меня? Она ведь алар хидейдер әллә нимәккә. Түдем дип бирһен Альбертка тизәр. Как будто һин инде я ховай шу кадәрем түдеп яшәйһең меня, бетәй. Вот сейчас одна женщина написала, Азалия, про мотивацию, что я, оказывается, смотивировала ее похудеть на 8 килограмм. И мне так прямо приятно стало, что я сама смотивировалась, понимаете? И хочу сказать, еще раз повториться, да, вот люди, когда пишут мне, вы мотивируете, что ваше видео поднимает настроение, у меня тоже появляется мотивация, вы тоже мотивируете меня этими словами. Все вот эти ваши сообщения, да, просто вот, у меня поднялось настроение, вы меня смотивировали, вот простые вот эти сообщения даже меня начинают мотивировать. Так что я всем своим подписчикам хочу сказать, Достар, вы тоже мои мотиваторы. И то, что я кого-то мотивирую, это для меня вот такой комплимент, это прямо так, мне в душе так хорошо становится, понимаете? Классно, это очень классное чувство. Я очень рада, что я могу кого-то смотивировать. Мы решили с Азалией переночевать в этом домике. Мы вообще этот домик построили, чтобы встречать здесь гостей, шумными компаниями сидеть и Азалии не мешать в доме, потому что кухня у нас рядом с комнатой Азалии, и постоянно мы там песни горланим, танцуем, орем до утра. И Азалия постоянно бесится им, да. И вот, поэтому мы решили построить вот этот домик. Специально для этого он построен, для веселья. Вот сволочь! Қарағыз! Бесей диванды тапап жүрген, аппақ диванды! Ёпарасота! Вот говнюк бесей, ай! Офигеть, блин! Постоянно этот домик у нас открытый. Бесей рахатланып жүрген банда, блин, по бежевому диванчику нашему. Вот этот же палас я у Гульсеса Агапаева в Зеленском районе заказала. Это натуральный из шерсти сделанный палас, между прочим. Посмотрите, какой яркий, красивый паласик. Тоже специально для этого домика я заказывала. И, кстати, я заказывала вот этот дровяник. Тоже вот местные наши деревенские парни сделали вот этот дровяник, чтобы вот так вот украсить этот дом. Это, между прочим, мой дизайн. Этот домик весь полностью мой дизайн. Видите? Из меня, между прочим, хороший бы дизайнер вышел. Очень даже хороший. Печка, конечно, не мой дизайн. Я вообще не соображаю, как там печку делать. А вот этот вот шкафчики, вот эти вот, видите, тоже это, между прочим, из железа. Вот. Это железное, совмещенное с деревом. Тоже вот внизу шкафчик. И вот тут дверька. Просто дверцу сделали тоже железная, она для мусорки. Это все тоже сделали парни, которые живут у нас в деревне Дорогино. Ты че со своей постелью? Ты замерзнешь здесь, когда? Ты че раздетый? Қарағыдан бағымдағын әп киген, кремдарын әп киген весь. Телефонын зарядкаға алған. Че фу? Че горелым пахнет? В смысле? Ничего горелым не пахнет. А, кстати, да, горелым пахнет. А почему горелым пахнет? Почему пахнет горелым? Альберт купил включил обогреватель. У нас же вот таких вот 2 обогревателя стоят в этом домике. Отапливается он вот такой вот, какой-то балу. Вот, 24 градуса поставил. Вот от него запах. А? Мне сейчас все волосы пропахнут. От печки, что ли? Да, не надо. Нет, Азалия говорит, печку не надо топить, волосы у нее провоняют. Протухните до утра, блин. Протухнем? Да. Не было. Как от костра. От костра. Ну, блин, это же вайп, Азалия. Не вайп. Эй, ты что, не будешь с нами, что ли? Ватас. Короче, друзья, печку топить не будем. Азалия боится, что провоняет ее. Я не боюсь, я знаю, что я провоняю. Ну да, печка у нас пропускает. Тютюн. Тютюн как по-русски будет? Дым. Дым. Что-то там неправильно сделали. А вот как легко. Блин, а я что? А что он такой грязный? Кошка, блин, прикинь. А как переводится тупте? Тупте переводится. Тупте это у стенки, наверное, будет. Ну нет, уже не. У стенки тупте будет, конечно. Я не знаю, как бы.
Светильник выключим, чтобы страшнее было. Ну, сейчас мы кремами намажем сильно. Кремами намажем все. Мне не надо такой, мне надо для трещин. У меня трещины закончились после него, прикинь, забыл. А я, дурак, блин, простым кремом мазала, и у меня трещины не заканчивались. Я лучше поцелую тебя, а не камеру. Я вам тут эту историю рассказывала. Один раз мы с Азалией вдвоем дома одни ночевали и смотрели страшилку. Потом увидели в окне силуэт мужчины и вызвали полицию. Открыли окно и накричали на него, сказали, что мы вызвали полицию, уходите отсюда! Потом быстренько под одеяло залезли и уснули. Утром просыпаемся, а это оказался не силуэт мужской, а лопата. Просто уж у нее вот эта голова вот так стояла, лопатина. Воткнутая в снег. И выглядел как мужик, который смотрит в окно к нам. Уже страшно. Мам.